среди кучи дров я нашел кусок дубового ствола с ветками. Вот, ну и думал, сначала подумал вырезать маску черта, но потом думаю, ну черт как бы дома не очень смотреться будет. А вот улитку хотел вырезать давно. Привык мастер Юрий Гудков из живого материала мастерить представителей именно живого мира. Тем более найденная часть дуба по размерам подходила к давней задумке. На эту работу ушло 2 месяца. Но это, уточнил Юрий Семенович, если заниматься резьбой между делом. А если днями напролет, на поделку уйдет чуть больше недели. Смотрите, вот это у нас Шахерезада, а с той стороны джин, который из лампы вылетел. Иногда для своих работ Юрий Семенович выбирает сказочные сюжеты. Их выполняет не только в технике корнепластики, но и в миниатюре на абрикосовой косточке. Попробовать решил ради интереса. Получилось. Так и родилась серия поделок. В ней и джин, и сборщик урожая. А это экспонат, который стоит в коллекции Юрия Семеновича особняком. Это клыки кабана, настоящие. Я в интернете также посмотрел, этот мужчина вырезал, значит, клык медведя, и голова медведя из кости была вырезана. Я думаю, ну, по кости-то резать можно, но, правда, ее еще найти надо, этот кусок кости. Вот, а у меня дерево, значит, вот абрикос был, орех был маньчжурский и береза. Резьбой по дереву Юрий Гудков занимается 20 лет. В его семье очень хорошо рисовали дяди, и мужчина полагает, что талант ему передался частично и от них. Всю жизнь Юрий Семенович проработал в Белогорской больнице. Резьба по дереву – хобби. Но своим творчеством мастер готов делиться. Приехал буквально недавно в Благовещенск и уже хочет выставить свои работы, когда он показал свои миниатюры, которые сделаны на персиковых косточках. Вот. Мы загорелись в Доме ремесел, мы загорелись тем, чтобы сделать ему выставку. Тех, кто еще не успел оценить творчество Юрия Гудкова, ждут в Доме ремесел до 30 января. Кристина Слепцова, Алена Лепкалова, Дмитрий Тарасов. Программа «Город».